Ну, сегодня к нам заехал Chevrolet Aveo. Говорит, что-то у меня стучит там, говорит, в районе колеса. Ну-ка, Санчик, поддомкатели. Вот так вот стучит у него. Снизу покажи. Сейчас. Ну-ка, Сань. Видно, да, как рычаги ходят. Сайлентблоки вырвало. То же самое со второй стороны. Так, в принципе, шаровые все просмотрели. Все на месте, все нормально. Гофрочка. Ну, также проведем ТО ему. Вон видно, сайлентблок тоже вырванный. Сделаем этого веха, пусть дальше ездит. А так веха наша крымская, вся живая. Нигде ничего не ржавая. Даже намека нету. Только защитка и то больше поцарапанная.